Знаете, сколько я не общался с людьми, те, кто сделал прививку, сколько об этом не читал, сколько не писали вы в комментариях, кто-то говорит, что ему было плохо после первой прививки, а кому-то после второй. Как вы уже знаете, после первой со мной было все хорошо. Ну и сегодня первый день после второго этапа вакцинации, 28 января 2021 года, со мной по-прежнему все хорошо. Посмотрим, как я буду себя чувствовать на протяжении всей этой недели. Пока все нормально. Второй день после прививки, 29 января. Состояние без изменений. Чувствую себя хорошо. На третий день после вторичного этапа вакцинации я подумал, что у меня начались побочные действия. Потому что я проснулся среди ночи от сильного першения в горле и от сильной боли в легких. При вдохе я слышал хрипы. Я уже подумал, что мне придется обращаться к врачу. Но, подышав пару минут глубоко, у меня началось отхаркивание и постепенно стало легчать. Я не знаю, с чем это было связано. От того, что я мог простыть на днях, либо это было связано непосредственно с прививкой. Но потом я дальше уснул, и на утро хрипов и першения уже не было. На четвертый день у меня тоже все в порядке. И на пятый день у меня тоже все отлично. На шестой день у меня тоже все в порядке. Но вот и настал седьмой день нашей телестройки. Сегодня седьмой день после того, как я сделал вторую прививку от коронавируса. Со мной по-прежнему все хорошо, побочных эффектов я не наблюдаю. Не знаю, что со мной было на третий день после прививки, я не знаю. Но больше ничего подобного не повторялось. Не буду вас агитировать, делать прививку или нет, но скажу за себя. У меня не было никаких побочных действий от прививки. Со мной все хорошо. А делать прививку или не делать, это уже решать вам. Да, и не смотрите, что я в одном и том же свитере гоняю всю неделю. Просто у меня их два. Будьте здоровы.